1972 году моя жизнь была сломана. Я был наркоманом. Я был преступником. Моя семья была сломана. Моя жена подавала на развод пару раз. Мои дети боялись меня. Я действительно не мог удержаться на работе. Мое душевное состояние было ужасным. Именно в этот момент жизни я взял своего 6-летнего сына на рынок, чтобы купить некоторые вещи. По пути я встретил мужчину. Он выходил из двери. Вспыхнула ссора, и прежде чем я понял, я ударил его и сбил его с ног. Он упал в кучу бутылок. Некоторые бутылки разбились, и он сразу же вскочил с разбитой бутылкой и начал идти на меня. Я поднял левую руку, чтобы попытаться остановить удар. И бутылка разорвала мой бицепс и артерию в моей руке. Я истекал кровью до смерти в считанные секунды. Но полный гнева, ненависти и ярости, я продолжал бороться, и рука продолжала кровоточить. Мой маленький сын кричал, он был в истерике. Владелец магазина 711 подошел и сказал, что если я не попаду в больницу, я истеку кровью до смерти. В течение нескольких минут он взял меня в своем собственном автомобиле в больницу. Когда мы вошли в отделение неотложной помощи, я был почти без сознания. Когда медицинский персонал начал работать надо мной, я слышал их голоса. Они говорили, мы не можем ему помочь, его придется перевозить в другую больницу. Наверное, мы теряем руку. К тому времени они погрузили меня в машину скорой помощи. Моя жена прибыла и поехала с нами в машине скорой помощи. Но как только мы выехали из стоянки больницы, молодой фельдшер посмотрела мне в лицо, и я едва мог видеть ее. Я был так слаб. Когда она говорила со мной, казалось, что машина скорой помощи буквально пылала в огне. Я думал, что нас на самом деле взорвали. Машина наполнилась дымом, и я сразу же начал двигаться через дым, как будто через туннель. После некоторого периода времени, выйдя из дыма и из темноты, я начал слышать голоса множества людей. Они кричали, стонали и плакали. Но когда я посмотрел вниз, я увидел вулканические кратеры. Я видел огонь, дым и людей в этом горящем месте. Они кричали и плакали. Они горели. Но они горели не до конца, они были несгораемы. Тогда я начал двигаться вниз в это отверстие. Но страшным было то, что я начал узнавать многих людей, которые были в этом пламени. Это было похоже на объектив камеры, который показывал мне их лица крупным планом. Я мог видеть их черты, я мог видеть их агонию, боль и разочарование. Многие из них стали называть мое имя и говорили: «Ронни, не ходи в это место, отсюда нет выхода, нет спасения. Если ты пришел сюда, нет никакого выхода». Я посмотрел в лицо одного человека, который умер в попытке ограбления. Он был застрелен и умер от потери крови на тротуаре. Я посмотрел в лицо двух других, которые умерли пьяными в автомобильной аварии. Я посмотрел в лицо тех, кто умер от передозировки наркотиков, с которыми я когда-то общался. Они бились в агонии и боли. Но я считаю, что самая болезненная часть была в полном одиночестве. Депрессия была настолько тяжелой, что не было никакой надежды, не было спасения, не было выхода из этого места. Запах был похож на серу, как электросварка. Запах был ужасный. Sulfur, like an electric welder, and the stench was terrible. And as I looked at this,
В моей жизни я видел, как убивали людей. Я принимал участие в боях, где люди были убиты. Я сидел в тюрьме за непредумышленное убийство. Я вырос в исправительной колонии и в тюремной камере. Меня нещадно били в детстве отец, который был злым и имел проблемы с алкоголем. Я убежал в 12 лет из дома. Я чувствовал, что нет ничего в этом мире, что могло бы испугать меня. Моя жизнь была разрушена, мой брак был разрушен, мое здоровье было разрушено. Но теперь я видел то, что напугало меня до смерти. То, чего я не понимал. Когда я смотрел в эту яму, это место огня, криков и мучений, я исчезал в темноте. Когда я открыл глаза, я был в больничной палате Ноксвилля, штат Теннесси, с женой. Несколько стежков были введены в мое тело, моя рука была спасена. У меня было почти 100 стежков. Я посмотрел в лицо моей жене. Я не понимал, где я был, я не понимал, что вокруг меня. Все, что я мог вспомнить, было то, что я только что видел. Я еще слышал крики. Я все еще мог чувствовать запах, ужасный запах. Я все еще мог чувствовать тепло. Я все еще мог слышать голоса людей, которых я знал, которые кричали мне, чтобы вернуться. Через дни я старался всячески убрать это из моего сознания. Я пытался напиться, но я не мог напиться. Я пытался накуриться, я не мог накуриться. Я пробовал все, что я мог, чтобы избавиться от шума в моей голове, но я не мог. Однажды утром, спустя несколько месяцев, я пришел домой, дома была жена. Я пытался напиться, но я не мог. Когда я вошел в дом и вернулся в спальню, горел свет. Моя жена сидела в постели, и она открыла большую книгу на коленях. Она посмотрела на меня, и ее лицо буквально сияло. Ей не нужно было много говорить. Наша жизнь была наполнена агонией. Она выросла в Чикаго. Ее отец был барменом на южной стороне Чикаго. Она ничего не знала о Боге или религии. Боль виднелась на ее лице. Морщины, которые я дал ей от моего жестокого обращения, насилия, алкоголизма и наркомании. Иногда я уходил на месяцы, и ни она, ни дети понятия не имели, где я был. Но теперь ее лицо изменилось. Морщины буквально ушли. Улыбка сменила горе и страдания. Когда мне было 9 лет, я был очень бедным ребенком в горах Восточного Теннесси с отцом, который только знал гнев, насилие и алкоголь. Соседка дала мне ягненка. Я должен был идти 2 мили, чтобы поймать школьный автобус. Однажды, проходя через ее двор, она остановила меня и сказала: «Сынок, у меня есть для тебя подарок». И она показала мне этого ягненка. Я взял ягненка домой. Это был мой друг, мой единственный друг, как я считал. Это был такой друг. В ближайшие дни недели он следовал за мной и встречал меня, когда я выходил из школьного автобуса. Он приходил через леса и поля, чтобы встретиться со мной. Однажды вечером, когда я пришел домой, ягненок не встретил меня. Я слышал, мой отец ругался и кричал. Он работал над автомобилем старой модели. Он накачивал колесо от руки, по-старому. Я пытался ходить вокруг него, потому что я не хотел, чтобы он ругался на меня. Я попытался обойти его, но когда я попал на другую сторону машины, я посмотрел вниз, и там был мой ягненок. С кровью по всей белой шерсти. Я увидел стержень шин, торчащий в его теле. Ягненок просто был любопытным, и в пьяном приступе гнева мой отец запустил монтировкой в него. Когда я увидел ягненка, моего друга, мертвым, я начал кричать. Я убежал в лес, крича: «Он убил моего ягненка! Он убил ягненка!» В 9 лет ненависть и насилие вошли в мою жизнь. Они стали обладать моей жизнью. С этого момента я никогда уже не был тем же. В 12 лет я совершил побег. Меня арестовывали раз за разом. У меня не было уважения к властям. Я ненавидел всех, кто представлял власть надо мной. К тому времени мне было 15 лет.
Я был в тюрьме за угон автомобиля, за воровство. В 15 лет я был осужден за убийство, за участие в автомобильной аварии, которая убила одного человека, а другого оставила калекой. В то время я думал, что жизнь никогда не будет содержать ничего для меня. Бог исцелил мой взгляд, мою память. Наркомания, алкоголизм мгновенно исчезли. И с этого момента я знал, что я должен буду рассказать о том, что случилось со мной. Моя жизнь была возрождена, чтобы рассказать другим о том месте, которое я видел.